Огромные очереди, покупка по талонам, боты, которые отслеживают анонсы на сайтах – все это результат невообразимой популярности сникер-культуры. Кроссовки уже давно превратились в инструмент инвестиций и способ быстрого заработка для любого человека, даже далекого от этой культуры. Мы разберем все нюансы и подводные камни этого бизнеса, от лимитированных дропов до скама на китайских подделках, которые выдают за оригинал. А в конце расскажем, сколько может зарабатывать обычный реселлер. Цифры там действительно впечатляющие. В 2019 году страсть к перепродаже кроссовок стала просто повсеместной, выстроив вокруг себя целую культуру. Это увлечение, схожее с многими другими модными явлениями, впервые обозначили в Соединенных Штатах, где культ коллекционирования редких кроссовок процветает уже более 30 лет. В остальном мире это начало набирать обороты лишь 7-8 лет назад, когда люди осознали, что в интернете можно легко найти уникальные кроссовки, при этом не стоять в ночных очередях перед магазинами. Огромнейший спрос рождал и предложение. Так и появился новый модный тренд на перепродажу лимиток. Согласно данным кроссовочной биржи StockX, в 2022 году рынок ресселла кроссовок в США оценивался в 3,8 миллиарда долларов. Сумма баснословная, и если сравнивать с отчетами за 2019 год, то объем торгов увеличился практически в 4 раза. И, как говорят эксперты, цифры будут расти, ведь есть устойчивый тренд на интерес к этой культуре. Важно понимать, что схожая ситуация по всему миру. Даже на азиатском рынке бизнес уже выходит из тени. Китайские фабрики основывают полноценные бренды, делают интересные коллаборации и активно продвигают себя в медиа. Феномен перепродажи привлекает внимание особенно молодого поколения. Для тех, кто родился в конце 90-х, это представляется идеальным способом заработка. Большинство молодых людей начинают погружаться в этот процесс уже на раннем этапе своей жизни, потому что это легко и доступно и позволяет быстро заработать деньги. Посмотрите, как они готовы выстоять в полукилометровых очередях, чтобы приобрести себе пару свежих кроссовок от таких известных имен, как Kanye West и Virgil Abloh, которые считают ведущими фигурами в современной индустрии кроссовок. Хорошо, это понятно, что кроссовки популярны, но как на них заработать простому человеку без опыта в продажах? Давайте разбираться дальше. Самый простой способ – перепродажа оригинальных моделей. И здесь есть несколько вариантов, которые подойдут на любой вкус и кошелек. Если у вас нет стартового капитала на покупку даже одной пары, то вы можете заняться дропшиппингом. Вы не покупаете кроссовки у поставщика, а лишь находите клиента, который готов их приобрести, выступая посредником и забирая свою комиссию. Это работает стабильно, независимо от редкости пары. Вы фактически ищете дешевле, а стараетесь продать дороже, ведь далеко не все обыватели пользуются биржами вроде StockX и Poison. Другой вариант заработка – лимитированные дропы, когда выпускается партия кроссовок ограниченной серии, особенно ценятся интересные коллаборации. Стоишь ты, значит, в очереди, а потом перепродаешь втридорога. Все просто и доступно даже в очень юном возрасте. Только важно понимать, что таких желающих может быть очень много, а редкие дропы или места с адекватными очередями стараются не афишировать. Можно отстоять сутки, а потом узнать, что весь дроп выкупили. То же самое бывает и с онлайн-продажами, когда кроссовки с ограниченным тиражом продают через сайт. Особо хитрые реселлеры используют специальные софты ботов, которые за пару секунд скупают все и вся. Более-менее честный и доступный вариант подзаработать – это рафлы, условная лотерея, победители которой получат возможность выкупить лимитированную пару. Если повезет, то, став таким счастливчиком, вы точно сможете поднять деньжат. Но и тут все непросто, ведь желающих миллионы. Зарабатывать на рафлах стабильно практически невозможно. Нужно отслеживать сотни событий и быть постоянно в теме, надеясь на собственную удачу. Но если комбинировать все три способа, то вполне себе можно сделать постоянный доход в несколько тысяч долларов, затрачивая пару часов в день. А иногда здесь можно поднять целое состояние, если придержать лакомую пару на несколько лет.
И долгосрочные инвестиции в кроссовки – отличная тема для заработка. Ведь иксы, которые может получить владелец, вполне сопоставимы с криптовалютами, но без риска обесценивания. Бренды прекрасно понимают, что именно ограниченный тираж позволяет делать марку культовой и востребованной. Разберем хотя бы эти примеры, которые заставят любого закусить губу от зависти. Первая модель кроссовок Easy, разработанная в сотрудничестве с компанией Nike и появившаяся на прилавках в феврале 2014 года по цене $245 за пару. А сегодня она оценивается примерно в $7500. Это впечатляющее увеличение стоимости неудивительно, учитывая, что ограниченный выпуск составил всего 50 пар, и они были распроданы за 11 минут. Или другие кроссовки Air Jordan 1 X Travis Scott, которые были представлены в мае 2019 года и сразу же вызвали огромный интерес у поклонников моды и культуры уличной одежды. Эта модель сочетает в себе иконический стиль Air Jordan 1 с уникальными элементами дизайна, созданными Трэвисом Скоттом. Кроссовки представлены в выразительном цветовом оформлении с нейтральными и земельными оттенками, а также характерными деталями, такими как карман на язычке и обратные боковые логотипы. Особенностью Air Jordan 1 X Travis Scott является наличие съемного кольца, которое можно прикрепить к кроссовку, создавая свой уникальный стиль. Естественно, что такая коллаборация вышла лимитированной. Цена на старте составила порядка $175, ну а сейчас их невозможно выкупить дешевле, чем за $1200. Ну или давайте возьмем легендарные Nike Dunk Low Pigeon, которые были выпущены в 2005 году и стали одними из самых ожидаемых и желанных кроссовок своего времени. Они получили свое название благодаря дизайну, вдохновленному городскими голубями, искусно вписанными в цветовую палитру. По сравнению с обычными Dunk Low, эти кроссовки имели уникальные детали, такие как брелок с изображением птицы и пространство для подписи на задних петлях каблуков. Эти дополнительные элементы сделали Dunk Low Pigeon более редкими и выделяющимися. В момент старта продаж за них просили скромные $200, а теперь их невозможно купить дешевле $7000, и цена эта только растет. Теперь вы понимаете, почему такая охота на лимитированные пары? Ведь одно дело перепродать в моменте, получив $100, а совершенно другое – поднять несколько тысяч с каждой пары. Но откуда такие цифры? Процесс формирования цен на вторичном рынке кроссовок является весьма интересным и, можно сказать, динамичным. Здесь нет жестко установленных правил, но существует несколько ключевых факторов, оказывающих влияние на ценовую динамику. Во-первых, количество выпущенных пар играет самую значительную роль. Чем реже конкретная модель появляется в продаже, тем больше внимания ей уделяют коллекционеры, и, следовательно, цена растет сама собой. Во-вторых, эксклюзивность также имеет вес в определении стоимости. Например, коллаборация с известным художником или магазином придает кроссовкам статус уникальности, хотя это правило может иметь свои исключения, если обувь пошла в массовый тираж. В-третьих, материалы, используемые в изготовлении, могут повлиять на цену. Высококачественные и дорогие материалы могут поднимать стоимость кроссовок на вторичном рынке. Ну и, конечно, важна популярность модели среди влиятельных личностей из мира индустрии спорта и развлечений. Если пара появляется на селебрити ААА-класса, то ее цена сразу начинает расти. Этот простой набор критериев в совокупности может создавать огромные разницы в цене на вторичном рынке. Именно поэтому все новые релизы тщательно отслеживаются коллекционерами, и их спрос формирует конечную стоимость. Продавцы таким образом могут заработать на росте цен, в то время как покупатели могут получить доступ к желаемой паре кроссовок без необходимости стоять в бесконечных очередях. Для многих жителей отдаленных регионов и стран с закрытыми продажами вторичная покупка становится единственным способом приобрести интересующую пару. Но не бывает же все так сладко, верно ведь? И тут мы просто не можем не рассказать про Паль.
Ведь работая с кроссовками, вы должны осознавать все риски. На текущий момент рынок обуви просто переполнен копиями различного качества, начиная от смешных подделок с корявыми названиями и заканчивая люксовыми репликами, которые во всех мелочах повторяют оригинал. Некоторые люди делают на этом миллионы, беря полную цену за товар, который стоил им сотню баксов. Разумеется, такой бизнес незаконен, а тем более, если вы выдаете реплику за оригинальную продукцию, вводя покупателя в заблуждение. Последствия разнятся от страны к стране, но мошенничество налицо. Другое дело, что практически все социальные сети, маркетплейсы, барахолки вроде Craigslist завалены объявлениями с продажей реплик, где продавцы честно указывают происхождение своего товара. Конечно, это бесит сникер-культуру, ведь любой парень может щеголять в редкой паре, обесценивая оригинал на его соседе, но тут ничего не поделать. Спрос рождает предложение, ведь не каждый человек гонится за оригинальностью, зачастую даже не вдаваясь в историю купленной пары. Понравились кроссовки на распродаже, цена устроила, ну вот и купил. Суммы тут намного меньше, чем если торговать оригинальными кроссовками, но и входной порог тоже ниже. Всегда можно приторговывать по знакомым, выкупая по оптовой цене размерный ряд и размещая кроссовки на сайтах с объявлениями. Стоит брать не самые вычурные модели, а что-то популярное в массах, что будет удовлетворять спрос. Но как грамотно найти поставщика, сэкономив кучу денег? Как мы и говорили, тут масса вариантов, начиная с топовых мировых бирж, вроде StockX, и заканчивая местными досками объявлений. Важно понимать, что практически все поставщики, на которых мы сможем выйти, это обыкновенные перекупы, ведь работать с фабриками напрямую – невозможная задача для обычного реселлера. Тут нужно иметь юридическое лицо, большой стартовый капитал и репутацию, чтобы крупные бренды согласились с вами сотрудничать. Запрашивайте у всех коммерческое предложение, какие условия на опт и объем, не стесняйтесь задавать глупые вопросы. На первом этапе нам нужно написать максимальному количеству потенциальных поставщиков, а потом уже отсеивать тех, кто не вызывает доверия или долго отвечает, а еще бывает, что игнорируют неудобные вопросы. Затем сравниваем цены и условия. Выгоднее всего покупать целый размерный ряд у каждой модели. Многие гонятся за популярными размерами ноги, но забывают про увеличенную цену закупки и то, что все люди разные. Может получиться так, что именно к вам придет покупатель с 46-м размером, который нигде не мог найти конкретную пару. На первом этапе лучше переплатить за возможность пощупать, если какой-то из поставщиков находится поблизости или есть возможность получить тестовый образец. Ошибка многих – набрать дешевых реплик, накрутить на них вполне себе хорошую цену, а потом удивляться тому, что клиенты недовольны качеством. Вы должны чувствовать баланс между ценой и тем, что вы предлагаете. Можно продавать отвратительное качество, но иметь довольных клиентов, если они сами понимают, что покупают. Тут, как и в любом бизнесе, сначала определите своего покупателя, целевую аудиторию, для которой вы планируете закупать товар, а уже потом подбирайте поставщика и модели. Хоть и может показаться, что бизнес на кроссовках штука сложная, но мы должны были предупредить вас обо всех подводных камнях. А теперь предлагаем взглянуть и на плюсы, ведь их гораздо больше, чем минусов. И главное достоинство этого бизнеса – его полная универсальность. Ваш возраст тут не играет роли, ведь практически любой человек способен заниматься перепродажей. Полно подростков и весьма зрелых людей, которые делают тысячи долларов в этой сфере. Важно лишь иметь здравый рассудок, умение общаться, работать руками и, конечно, двигаться. Для начала бизнеса вам не потребуется множество средств. В среднем около 100 баксов достаточно для первой закупки. Прибавьте к этому расходы на доставку одной коробки и небольшие средства на рекламу, и ваш входной бюджет приблизится всего к 150 долларам. А чем больше вы будете продавать, увеличивая объемы закупки, тем ниже будет входная цена. Даже работая с оригинальными и коллекционными парами, вы можете подобрать первую покупку под свой бюджет. Тут не обязательно начинать свой бизнес с реплики, если для вас это неприемлемо.
У вас нет необходимости искать помещение и тратить деньги на витрины и мебель. Продажи можно осуществлять через онлайн-площадки, встречаясь с клиентами дома или заранее оговоренном месте. Пока продажи не выйдут на определенный оборот, нет смысла регистрировать компанию и заниматься налогами, ведь вы фактически перепродаете свое имущество на вторичном рынке. Ну и самое главное – это товар первой необходимости. Люди босиком ходить не будут, и даже на пособие по безработице будут покупать недорогую, практичную и достаточно качественную обувь. Вы своим ассортиментом сами сможете подбирать ту аудиторию, с которой хотели бы работать. Здесь сложно сказать конкретную цифру, но достаточно крепкие реселлеры, которые уже не один год в бизнесе, могут поднимать и по несколько сотен тысяч долларов в год. Не имея даже собственных магазинов, работая исключительно из рук в руки. На начальном этапе вы сможете делать несколько десятков баксов с пары, если начнете с единичных покупок на вторичном рынке. И тут мы говорим о банальной перепродаже реплики или просто недорогих кроссовок. А потом вы уже сможете оценить, насколько вам близка эта тема. Вы всегда можете масштабироваться, поменять направление, например, начав охотиться на дропы и участвуя в лотереях. Имея же бюджеты на коллекционные пары, выручка может вырасти в разы. Средняя маржинальность при работе с лимитированными кроссовками около 200 или 250 долларов. Даже крупные венчурные фонды активно инвестируют в эту сферу, зачастую и организовывая коллаборации между артистами и брендами, ведь каждый дроп – это миллионы долларов. Но не стоит забывать про то, что этот бизнес построен на людях, которые также хотят поиметь с вас свое. Все будет упираться в ваши навыки общения, анализа рынка и умение принимать долгосрочные решения. Ведь прогореть можно везде, а в нише, которая переполнена репликами, это проще простого. Но даже со всеми этими нюансами, купив одну пару на перепродажу, вы ничем не рискуете, ведь в худшей ситуации у вас просто останутся кроссовки на руках, которые вам также пригодятся. Именно поэтому многие и начинают с пары своего размера. Так что, если захотите взяться за это дело, мы желаем вам скорейших успехов. Всем спасибо за просмотр, до встречи в следующих видеороликах и пока!